Так, ассаламу алейкум. Так, ассаламу алейкум. Приветствую всех. Ассаламу алейкум. Приветствую всех. Ассаламу алейкум. Приветствую всех. Ассаламу алейкум. Эх, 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 приветствую всех. Раз, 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 два, два, два. Как прием? Раз, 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 два, два, два. Как прием? Эхо нет, отлично. Два, два, два. Как прием? Эхо нет, отлично. Два, два, два. Как прием? Эхо есть, эхо есть. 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 Освободил. Все, разобрался. Как обычно, были проблемы. Я думаю, теперь нормально, да? Так. Ну что, как? Эхо? Все нормально, разобрались, да, получается? Валейкум, супер, ассаламу алейкум. Так, валейкум салам, рад всех приветствовать. И снова я, Арцуев Аслан, с вами в эфире. Сегодня 27 марта 2020 года. Город Гамбург. 21:02 по Берлину. В Москве, я так понимаю, 22, да, уже где-то 10 часов. Сейчас подождем немного, чтобы народ собрался, и продолжим. Наше традиционное приветствие. Так, Адам Грузинский, ва алейкум салам. Мила Вин, приветствую, витаю, Аслан говорит, витаю, Мила. О чем будет речь, говорит, делахир. Ну, как ты видишь по названию, речь будет о коронавирусе и о следах, которые ведут в Кремль. Так, Асланчик Керри, ассаламу алейкум, братка, ва алейкум салам. Так, Ламберг Дикюбох, отлично. Так. Сулейман Мамедов, ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Елена Орлова, наш красавчик, спасибо, Елена, привет. Так, Монте Вайт, в Москве 11. 23, 2 часа разницы. Все, отлично. Так. В Украине 22 часа. Отлично. На Москве 23, в Украине 22. Понял. Ламберг, Кремль не иначе. Так, Делахир, только обратил внимание. Так, всех рад приветствовать. Всем очень рад. Так. Сегодня у нас 4, говорит Елена. Да, у вас утро, да? 4 утра у вас получается, Елена. Nормально, не спишь ты, я смотрю. Так, Mr. X, guten Abend, Assan, wie geht's es dir? Gut, danke. Und dir? Так, Фулмаг, ассаламу алейкум, братка. Ва алейкум салам, Фулмаг. Ясер, чеченец. Гудермеси 2304. Ясер, зря ты палишься. Ну или может ты на работе, Ясер. Тогда нормально все. Так, дня, 16:00 у вас, да, получается, Елена? Отлично. Монте Вайт, Аслан, больше ссылок и пруфов. Просто заголовок громкий, надо соответствовать. Все будет. Но мы говорим о следах, которые ведут в Кремль, и будем вам сообщать
что мы накопали. А думать, анализировать, делать выводы, я предоставляю такую возможность вам. Я вам расскажу, что я думаю по этому поводу, какие факты имеются на сегодняшний день. После этого сами можете сделать выводы определенные. Так, Сулейману Мамедову видео понравилось про кабанов. Да, Сулейман, это очень хорошее видео, мне тоже оно очень нравится. Михаил Барсук, самое главное, что мы живы и здоровы, и всем то же самое. Да, но, понимаешь, Михаил, понимаете, Михаил, жизнь и здоровье это такое относительное такое понятие во времени. Сегодня ты жив-здоров, а завтра ты уже не очень. Так, в Грузии тоже 23:05, говорит. Ага. Да, но у нас 16 не пишется. Да, я это тоже знаю. Так, он социалист. Ассаламу алейкум, хауми телефон чухаусар хой. Ва алейкум салам, он социалист. Машвугат. В Сан-Франциско 13 час у вас, да, в Сан-Франциско? Нормально. Так. Ламберг, я угорал тоже с видео. В точку, говорит. Да, очень. И причем, знаете, вот этих кабанов, когда ловят, их очень хорошо кормят. Так сытно, побольше им насыпают, и они собираются, и всей стаей они туда приходят. И в этот момент раз, и ловушка закрывается. Приблизительно то же самое произошло в России. Ну, ладно. Оставим то видео, поехали дальше. Интерхунта у нас тут. Вітаю, братья Ногчі, слава Ичкері, героям слава. Вітаю, Василь, вітаю, Интерхунта. Рад тебя видеть снова. Монты Вайт, ничего, скоро свои спецслужбы будут, на Бога понадеемся, а сами плашать не будем. Безопасность прежде всего, братья. Да, полностью с тобой согласен, Монти Уайт. Я надеюсь, у нас спецслужбы какие-то есть, потому что спецслужбы это хребет государства. Ну, если, конечно, не брать российские спецслужбы, которые по факту являются врагом просто этого государства. Десерт Кривигейтс из Диргет, десерт Крив, да, все отлично, десерт, все нормально. Так, Владимир Абинович, салам всем, мир Кавказу. Салам, Владимир, приветствую. Так. Аслан, добрый вечер, говорит Юрий. Что там есть, какие-то ниточки в Кремль? Да, Юрий, есть какие-то кое-какие там ниточки. К сожалению, я вам, как в прошлый раз, не смогу показать видео, ну, имеется в виду на полный экран. Я буду вам показывать с телефона эти видео, и вы увидите много чего интересного, да, и потом будете делать свои выводы. Михаил Барсук. Аслан, на сколько времени русские будут помогать Италии дороги мыть? Да, это только чисто понты. Понты, обычные понты. И, скорее всего, знаете как, если исходить из того, а я уже с каждым днем все больше и больше убеждаюсь, что в этом коронавирусе, вспышке этого вируса причастна Россия. Я так думаю, что они туда ездили, в Италию, да, для того, чтобы посмотреть, как идут работы. Уверен, они и в Китай тоже группа какая-то ездила. Ну и, конечно же, сделать понт такой, грузовики, там 15 самолетов. Вы когда-нибудь видели, да, российские больницы? Видели? Ну, туда, там надо просить помощи у всего мира, просто если посмотреть. И даже не столько внешнее наполнение, да, не внешнее состояние вот русских больниц. Мы все знаем, какие, да, там больницы. А само внутреннее, когда врачи абсолютно профнепригодны, скажем так.
Так, пойдемте дальше. Так, Унсоциал С предупреждает. Добро пожаловать в чат. Не забывайте о конфиденциальности своих данных и соблюдайте принципы нашего сообщества. Ставьте лайки и подписывайтесь на реалити. Знайте, что ваша конфиденциальность, а я обращаюсь в первую очередь к жителям временно оккупированной Чеченской Республики Ичкерия, ну и к другим людям, которые могут находиться на территории России. В первую очередь ваша безопасность. Мой канал проверяется, и как бы я токсичен. Будьте осторожны. Пока вирусом не болен. Я, по крайней мере, так не думаю. Но токсичен, опасен. Так. Рифат Чубаров. Салам алейкум. Ва алейкум салам, Рифат. Если это вы настоящий Рифат Чубаров, я вам очень рад. Так, Монте Уайт. Мне кажется, Российская Федерация ставит крест все жирнее и жирнее своими выходками. Европа тоже может и неженка, но Америка не простит. Только дай повод. Поводов более чем достаточно. Более чем достаточно. Посмотрим, что Америка сделает. Так, пусть Соловьев едет помогать своим землякам, говорит он. Социал С, правильно, пускай едет на озеро Комо и там наводит порядок. Шульда Маг. Так, Ичкерия Лайв присоединился. Ставьте лайки, говорит. Ва алейкум салам. Так, Шульда Маг. Как обстоят дела в депортации в Германии? По поводу депортации, много сейчас приостановлено, ну сейчас депортация в принципе всех приостановлена. С чеченцами, именно с гражданами Чеченской Республики Ичкерия, которых массово депортировали. И если вы помните, Кадыров, Патриот, да, Абузаид Висмурадов, так называемый по кличке Патриот, и другие бандиты нам рассказывали, что вот скоро вы вернетесь, да, на чеченском языке. И они такой инсайд нам выдавали. Они нам рассказывали, что скоро вы вернетесь домой, и у вас будут большие проблемы по поводу, ну, как бы сидите тихо в Европе, там, не обижайте вот этих предателей, и у вас все будет хорошо, они нам так говорили. И для чеченцев, по отношению к чеченцам, готовилась массовая депортация. К этому все шло. И благодаря тому, что мы провели кое-какие митинги, эта депортация уже в принципе началась. Массово начали выдворять многих людей. Хотя некоторые на самом деле заслуживают того, чтобы их выдворили, и надо быть честными. Этот процент не маленький, на самом деле. Но из-за того, что мы немного привлекли внимание к нашей проблеме, тогда 150 где-то человек вышло в Берлине на митинг, здесь в Гамбурге мы проводили митинг. И немецкие власти отреагировали, увидели, что у нас проблемы. И, конечно, депортация не прекратилась в полном мере, потому что здесь есть реально люди, которые приезжают. И вот, чтобы день продержаться, ночь простоять там, или ночь простоять, день продержаться, ну, вот такого плана вещи, придумывают полностью сказки, какие-то липовые документы пытаются делать. Ну, короче говоря, не очень себя ведут правильно, что мешает людям, которые реально могут пострадать. Но благодаря тому, что вот мы тогда делали митинги, чуть-чуть к нашей проблеме было привлечено внимание, и нас массово перестали выдворять. В связи с сегодняшней ситуацией, в связи с коронавирусом, из депортационных тюрем начали выпускать людей. Депортационных тюрем начали выпускать некоторых людей. И депортации приостановлены. Так что, как говорится, нет худа без добра. Вот такого вот плана. Монте Уайт, не дай Всевышний в больницах каких-нибудь Чебоксар оказаться. Полностью согласен. Так, Ичкерия Лайв, ставьте лайки, подписывайтесь на реалити.
Транзит. Если бы мы, как этого коронавируса, Аллаха боялись, никакие спецслужбы, никакие заговоры, это нам наказание от Аллаха. Может быть, для кого-то это наказание. Может быть, это для кого-то испытание. Может быть, я не спорю, конечно. Все, что идет сложное, трудное от Всевышнего, оно нам дается в качестве либо испытания, либо наказания. И некоторые заслуживают наказания, некоторых Всевышний Аллах проверяет и дает им испытания. И я надеюсь, мы достойно пройдем. При любом исходе этого случая мы достойно пройдем это испытание. Я очень на это надеюсь. Так. Десерт Крит. Аслан, почему ты обижался на меня? Что я сделал? Я не знаю, что ты сделал, и я вообще на тебя не обижался. Мне интересно бывает, когда мне пишут даже глупости, бывает, оскорбления баню, хотя тоже вызывают улыбку. И я вам скажу, что вот за этот год вы меня сделали сильнее. Я серьезно. Я стал менее восприимчив к разным вот этим уловкам, гибнюков, полезных идиотов и просто умственно отсталых людей. Поэтому я очень себя хорошо чувствую. И ты меня не обижал. Меня можно разозлить, обидеть, это очень сложно. Меня может обидеть там маленький ребенок. Но взрослый мужчина меня не может обидеть. Так, канал. Так, пойдемте дальше. Интерхунта. Рифат Чубар. Настоящий, но скорее всего не тот Рифат с Крыма. Понял. Хорошо. Владимир Рабинович, Аслан, ты не токсичен. Правда не может быть токсичной. Да, знаете, Владимир, если если говорить правду опасно, да, то вашу страну захватили враги, оккупанты. За то, что я говорю, людей убивают. И это сегодняшние реалии. Да. Я, как вы видите, призываю только к миру и к гуманности. Если не считать там явных преступников, которых нужно остановить. За это убивают. Поэтому я вам скажу, да, со мной перестали общаться все мои родственники, которые в Чечне, я не против, хотя это давно уже к этому шло, да, еще из-за моих идеологических взглядов. Со мной я не общаюсь уже ни с кем практически в Москве. Короче говоря, вот такая вот ситуация. В этом плане я токсичен. Что меня нисколько не беспокоит, если честно. Так, Николай Панченко. Здравствуйте, Николай. Так, Аслан. Адам Грузинский говорит. Аслан, на днях БПЛА США провел мониторинговые полеты над Крымом и Донбассом, и в то же время ВВС России потеряли 2 самолета. Один упал в Черном море. Совпадение? Не думаю. Как ты считаешь? Видео у меня на канале. Адам, я считаю, что русские летающие гробы очень часто падают. И это могло быть как совпадение, а могло быть и, конечно, и американские военные показали Кузькину мать, как говорится. Не знаю. Но то, что да, слышал, 2 военных российских самолета с Божьей помощью, слава Богу, удачно приземлились. Один в море, другой об землю. Так, Ламберг дал мукшмяш лилитил хобрат. Если это мне, Ламберг дерес вуйль. Ты это Ченху говоришь. Так, Ясир Чечен. Аслан, в Чечне 21:00 комендантский час. Да, я знаю, наконец-то они сейчас обратили внимание. И сейчас уже началась ситуация в Чечне меняться. И эти живодеры, эти садисты теперь с новой рьяной силой начнут
применять свою власть. Сейчас ввели комендантский час, сидите дома и так далее. Но я надеюсь, это поможет. Это тот случай, когда я согласен с тем, чтобы люди оставались дома и не выходили. Купите побольше муки и оставайтесь дома. Эту волну надо пережить. Очень, тем более с учетом того, что в Чечне отсутствует напрочь какая-либо медицина, это очень плохо. Очень плохо. Десятки. Асан, ты когда жил в оккупированной Ичкере, видел Кадырова в реале? Когда? Нет, я не видел. Нет, не видел. Так, ассаламу алейкум, Аслам, Маш Уойль. Маш Мокш Уойль, говорит, Волк. Ва алейкум салам, Волк. Дели салам, Маша Уойль. Дел рейс Уойль. Уойль, Маш. Так, с грузинским ником наш брат пишет. Салам, братья Кавказа. Салам, Амар Джоба, Генацуале. Так, Адам грузинский. Аслан, так, это мы уже читали. Инна лиллахи ва инна иллахи раджиун, говорит Ясир, чеченец. Так, все мы вернемся к нашему создателю, Ясир. Без сомнения. Ламберг, алейкум салам, раматуллаху баракату, братьям из Грузии, говорит. Ася, ты лев, Аслан. Да, я такой. Адам грузинский. Орлова в 2017 был в Баку, очень так, это не мне. Монтевайт, Аслан, доктор Фауст не раз тонко намекал, что Англия, скорее всего, будет расширять влияние. Есть у тебя какие-нибудь прогнозы на предпосылки к этому? Как ты думаешь, может это тоже хороший звонок? Не знаю, ничего не могу сказать. Игорь Микеладзе, мне друзья из Грозного пишут, в Чечне паника, не похожий на чеченцев, не паникующий народ и очень здоровый народ. Закаленный, прошедший естественный отбор. Войнахов этот коронавирус не затронет. Ну, я панику не знаю насчет какой паники, но то, что очень все серьезно, да, я покажу вам сейчас видео, постараюсь, по крайней мере, показать его с своего телефона. Ездят вот эти бандиты оккупационные, и если вы видите, сейчас, подождите, надо сделать звук, я тут убавил его. Ездят ментовские машины и говорят всем идти домой, короче. Ну, это очень длинная колонна, они нагнетают, короче говоря. Длинная колонна ментов оккупационных. И паники, конечно, нет, но знаете, сейчас всячески хотят нас выставить паникерами и так далее, но знаете, у нас напрочь нет никакой медицины. Нет вообще никакой медицины. Вот эти хапуги, бандиты, коррупционеры, которые сидят в Министерстве здравоохранения, которые сидят в других министерствах и ведомствах, эти люди фактически ничего не делают, кроме как воруют. У нас нет нормальной медицины, у нас нету, всего у нас не хватает. Тебе надо вплоть, там, я не знаю, с простыней приходить в больницу, чтобы там со шприцами, со своими лекарствами, со своими капельницами, и все это надо платить, покупать. И еще они неправильно устанавливают диагноз. Много было случаев, когда человека отвозили в больницу, ему ставили неправильный диагноз и убивали фактически. Я об этом ранее говорил. И поэтому чеченцы не верят вообще. И тот спектакль, который вот эти Кадыровы, эти другие мерзавцы устраивают, показывая всему миру, какие мы любящие Россию, что мы очень согласны жить в оккупации и так далее, это всего лишь спектакль. И чеченцы играют определенную роль, потому что весь мир отказался от нас, весь мир предал нас.
И всему миру было глубоко плевать, когда над нами творился геноцид. И чеченцы поняли, что только согласившись на роль вот этого спектакля, которым дирижирует Кадыров, а им дирижируют в свою очередь русские, чеченцы поняли, что только так они смогут выжить. Помните, был митинг Шарли Ибдо, когда расстреляли в Париже, и Кадыров вызвал. И показывали там, как они за мусульман там, и так далее, и так далее. Всему миру показывали, какие мы исламисты, как мы поддерживаем тех, кто убил, фактически так это и выглядело, убил вот этих журналистов Шарли Ибдо. Поэтому мы не верим, и сегодняшнее состояние чеченцев – это людей, находящихся в заложниках. Эта ситуация отличается от ингушской и дагестанской. При всем при том, что там идут жесткие нарушения, убийства, незаконные аресты, пытки, ну и все, что есть в арсенале путинской вот этой власти. Это все применяется в Ингушетии, в Дагестане, в других регионах. То, что происходит в Чечне, это вообще абсолютно еще худшее положение, абсолютно уже даже другая ступень падения правового отношения к праву вообще в принципе. И, конечно же, чеченцы понимают, что только они сами могут. А теперь я вам расскажу, почему я думаю, что коронавирус происходит от Путина и Кремля. Ранее, как я уже говорил, Кадыров угрожал всему миру, в первую очередь Америке, обещал поставить Америку раком. Сейчас мы видим, Америка занимает второе место по заражению вот этим вирусом. То же самое сейчас происходит в Европе. Нарастает. И это будет нарастать, и будут огромные жертвы. Киселев, пропагандон русский, много раз заявлял, что они, опять же, по заданию Кремля, говорил, что они могут Америку превратить, только Россия может Америку превратить в радиоактивный пепел. Ну и так далее. Лично сам Путин в своих вот этих интервью говорил, если не будет России, то зачем миру существовать? То есть Россия это Путин, Путин это Россия. Так они ассоциируются. Умрет Путин, значит не будет России. И неоднократно были предупреждения. И я знаю, что многие спецслужбы, вернее, я так думаю, что многие спецслужбы понимают, что происходит. Просто не имея достаточных доказательств, они сейчас пока не предъявляют такого обвинения. Потому что за обвинениями должны последовать какие-то действия у должностных официальных лиц. Я не являюсь должностным лицом, я рядовой гражданин. И поэтому я буду высказывать свое мнение. Если со мной не согласны и где-то меня в чем-то можно уличить, то, пожалуйста, есть в Германии, здесь в Гамбурге отличный суд. Я полностью доверяю здешнему судопроизводству. Можно на меня подать в суд. И я буду свою точку зрения доказывать в этом суде уже. Далее. Хотелось бы начать с того, что 19 ноября 2019 года произошла вспышка в пневмонии. Сейчас, одну минутку. Это ролик небольшой, и я вам его сейчас продемонстрирую. 19 ноября, прошу заметить. Вспышка пневмонии. 19 ноября, это 4 месяца назад. Новости на Первом канале. Вот сейчас внимание. Пневмония – это когда проблемы с легкими у вас начинаются. Отек легких происходит. Да? Я так это понимаю. В медицине я не силен. Но вот коронавирус называют частью, его путают, этот вирус путают с пневмонией. Да? И многие люди умирали в России. Заметьте, русские, вас это касается. Хотя
Вы думаете, что только нас надо убивать? Но вас тоже мочат, поверьте. Нас всех будут мочить. Не волнуйтесь, все в одной лодке, к сожалению. Давайте этот ролик 3:46 секунд. Давайте его сперва посмотрим. Посмотрите его внимательно. И придется показать вам его с телефона. И это вот еще раз, я сейчас продемонстрирую. Смотрите, этот ролик, так, как видно, 19 ноября 2019 года. Новости на Первом канале. 1 130 000 подписчиков. Вот, я вам зачитаю, что здесь написано. Еженедельно в регионе фиксируется около 300 случаев. Уже закрыты на карантин 10 школ. Ранее на вынужденные каникулы ушли ученики во Владимирской, Самарской, Оренбургской областях, в Ростове-на-Дону, Ульяновске и Красноярске. Далее, давайте сейчас перейдем к самому ролику, а потом обсудим. Зафиксировано в очередном российском регионе. На этот раз подъем заболеваемости в Оренбургской области. Еженедельно в регионе фиксируют около 300 случаев. Уже закрыты на карантин 10 школ. Ранее на вынужденные каникулы ушли ученики во Владимирской, Самарской, Оренбургской областях, в Ростове-на-Дону, Ульяновске и Красноярске. О том, как защитить себя от заболеваний и что делать при первых признаках недомогания, расскажет Юлия Онищенко. Много случаев заболевания пневмонией, что уже сейчас даже в больнице мест нет. Количество заболевших пневмонией растет по всей стране. В Челябинске закрывают школы на карантин. В этом году, учитывая подъем прошлого года, к этой инфекции особенно внимательны. И когда уровень заболеваемости в школе стал достаточно высоким, мы приостановили учебный процесс. Больше таких пациентов стало и в Ростове-на-Дону. Часто воспаление легких развиваются после гриппа или ОРВИ. Практически каждый второй человек, особенно после вирусных инфекций. Но не только вирусы вызывают пневмонию. В холодное время года наши легкие становятся восприимчивее, и мы буквально на лету хватаем любую инфекцию. При этом заболевание нередко протекает бессимптомно. Человек ощущает только легкое недомогание и даже не подозревает, что в организме развивается... Если вы заметили, ведущая рассказывает, что не только вирусы, говорит, но и простуда. И потихонечку уводится от того, что вирус, отводится от версии, что это был вирус. Дальше смотрите. Происходит нарушение вентиляции в данной области легкого. Но второй момент, который тоже очень важен, это происходит нарушение кровообращения. Это может приводить к тому, что это будет более уже выраженная стадия заболевания, и ее будет тяжелее лечить. Ольга чувствовала слабость, но упорно продолжала ходить на работу. Состояние с каждым днем ухудшалось, пока женщина не оказалась на больничной койке. Я теперь понимаю, насколько опасно такое поведение, какое я допустила. И насколько важно, чтобы тобой занимались специалисты. Потому что здесь нужно и правильно определить антибиотики, правильно дозировки. Антибиотики по расписанию, физиопроцедуры. Врачи уверены, Ольга быстро пойдет на поправку. Ну а сейчас остается лечиться, все будет, конечно, хорошо, просто этот процесс займет чуть больше времени. В запущенных случаях болезнь остановить сложнее. Функция легких молниеносно нарушается, и ткань превращается в один сплошной рубец. Человек дышит, но кровь не насыщается кислородом. Ситуация критическая, больной попадает сразу в реанимацию. Пациент с тяжелой пневмонией уже 6-ю неделю болеет. Мы перевели его сюда. Тут же подключена система экстракорпоральной мембранной оксигенации. Проще говоря, искусственное легкое. Для этого специальные трубки вставляют в крупные сосуды пациента, по ним кровь поступает в резервуар, где насыщается кислородом. Затем обратно возвращается в организм. В это время здесь все описывается, вот то, что мы сегодня видим, то, что я сегодня наблюдаю, то, что рассказывают средства массовой информации, как немецкие, и так и другие мировые. Вот все вот эти симптомы, они рассказывают то, что происходили в Оренбургской области. Также в Владимирской, Самарской, в Ростове-на-Дону, Ульяновске и Красноярске. Теперь возникает вопрос, почему это все прекратилось? Вот если это все произошло за месяц до того, как произошло в Ухане, в Китае. Почему это прекратилось? Вы знаете, почему здесь немцы не могут это прекратить? Это говорит о том, что у русских есть антивирус, вакцина против этого вируса. Я дальше сейчас вам расскажу, что дальше будет происходить. И Россия в этом смысле, я так считаю, и очень на это похоже,
произошла вот эта вспышка, и они тут всячески пытаются сказать, что это была это из-за простуды, а не вирус и так далее. Пытаются завуалировать то, что происходит. Скрыть невозможно. Скрыть невозможно, потому что люди гибнут, у людей начинается паника. Это захватило 1, 2, 3, 4, 5, 6 регионов российских. Возможно, и другие регионы, но про другие не упоминается. И потом все это прекращается. Потом через какое-то время с новой силой происходит вспышка в Китае, Ухане. Не знаю, почему сейчас они смогли это локализовать, и 1 миллиард или 1,5 миллиарда китайцев дальше не распространилось это. Это очень подозрительно, очень. Европа не может справиться, Америка не может справиться, а 1,5 миллиардный Китай, который менее дисциплинирован, наверное, хотя спорный вопрос, но, короче говоря, вот дальше давайте не будем отходить от темы. Далее что происходит? Почему моя версия сегодня укрепилась после того, как я увидел видео выступления Валерия Соловья? Есть такой один пропагандист, один гений зла, можно его так назвать, Валерий Соловей. Так вот этот Валерий Соловей, давая интервью на канале Главтема Народ на 26-й минуте 30-35 секунде 26, сейчас одну секунду, я тут заявляет, что если же мы сможем, если мы изобретем вакцину, то мы можем легко отделаться. Вот смотрите, внимание. Циничные, обманывающие, вот. Никто им ничего предложить не может. И вторая возможность, она кажется сейчас очень эксцентрической. Тут Путин сказал там сегодня, что Россия справится с эпидемией быстрее, чем за 2-3 месяца. Я помню, он в 2014 году говорил, что экономический кризис это тоже на 2 года, и через 2 года нам станет лучше. Но вы знаете, вот как ни странно, я не исключаю, что если у России появится вакцина, 2 раза повторил, возможно, нам удастся выйти, я бы сказал, замочив себя только, как там в этом знаменитом-то фильме, в общем, вам будет по самый пояс. Так, смотрите, этот человек, профессор, преподаватель МГИМО, сейчас как бы отчислен, видимо, из-за того, что стоит в оппозиции к Путину, потому что есть очень много недовольных людей в силовых структурах Путиным, и там идет противостояние. Возможно, это сделано искусственно, возможно, на самом деле его попросили покинуть ГИМО. Так вот, этот человек заявляет, что Путин обещал, что мы за 2-3 месяца справимся. Я никогда не слышал от Путина такого. Но, видимо, в своих кругах он всех успокоил, сказал, 2-3 месяца сейчас изменится все. За 2-3 месяца. Это, скорее всего, будет удобно сделать, дать побольше пенсионерам слабым вымереть. И через 2-3 месяца появится вакцина, которую русские предъявят и спасут сперва там своих граждан, а потом уже, может быть, там всех остальных. Короче говоря, именно сегодняшнее видео этого Валерия Соловья меня наталкивает на мысль, что все-таки вакцина уже имеется. И 4-месячной давности вспышка пневмонии, о которой быстро замолчали, и она не получила распространения. Это тоже очень такой показательный акт. Более того, Путин сейчас испытывает очень большие трудности. И как только сегодня буквально у него было там видео по видеоконференции G20, они там собрались, я не знаю, зачем с этим террористом вообще разговаривают, видимо, что-то общее, наверное, у этих государств есть, и у этих президентов, если с этим самым отъявленным убийцей и террористом еще кто-то пытается разговаривать.
мир, как говорится, не идеален, как бы мы хотели. Так вот, там Путин говорит, как обычно. Помните, в 2001 году, когда самолеты попали в высотки в Нью-Йорке, первое, что предложил Путин, это общая борьба с терроризмом. Сразу предлагает какие-то свои услуги. Теперь же Путин предлагает борьбу, потому что с этим коронавирусом, потому что вот гуманитарная катастрофа, все очень трудно и так далее, и санкции нужно отменить. И надо убрать санкции. Причем, если вы помните, гусей, польские яблоки и так далее, они давили тракторами. Теперь уже Россия просит помощи. Вот, запомните, в 2020 году, уже в начале этого года, Россия начала просить гуманитарную помощь у Соединенных Штатов Америки. Соединенные Штаты Америки сказали, что они рассмотрят это предложение. Это тоже открытая информация из открытых источников. И сейчас под шумок они пытаются нам рассказать, что им нужна помощь. Им нужна помощь, чтобы бороться с этим коронавирусом. Ладно, давайте пойдем далее. По чуть-чуть почитаю ваши вопросы, а там посмотрим. Так, это Валерий Соловей говорит. Да, это Валерий Соловей. Адам Грузинский. Так, листопад. Аслан, продай телефон. Нет, ты что, как я его продам? Только за 1 000 000 евро. Так. Монте Уайт. Не надо возиться было с таким образованием. Как сказал Ахмад Кадыров, в зародыше надо было мочить этот РФИ ИГИЛ. Теперь проблем набрались, на 100 лет разгребать оставили. Да? И это уже проблема всего мира. Помните, Джохар Дудаев говорил? До невероятных масштабов это разрастется. Вот до невероятных масштабов, как мы, чеченцы, не зная ни эту гибню, потому что мы уже 25 лет в состоянии войны находимся. Мы выросли, мы живем в информационном русском поле. Мы знаем своего врага, векового врага, как никто другой. И как мы, эксперты по России и русским, быть никто не может. Хотя делают вид, что там с умным видом, там оденут очечки, сядут и начинают нам рассказывать, какие они тут эксперты. Больше, чем чеченцы, экспертов не найти в отношении России. Поэтому весь мир должен бы прислушаться к чеченцам, послушать, что они говорят. Да? И мы знаем, о чем мы говорим. Эти люди способны на все. ФСБ – самая большая террористическая организация всех времен и народов. ГРУ – это такая же бандитская организация, которая использует все методы. Может ли, давайте сейчас исходить из того, может ли Россия применить вот такие методы? Может. Потому что в 1999 году Путин и его банда взорвали дома в 1999 году в Москве, Буйнакске, Волгодонске. Применяли все запрещенные методы оружия в Чеченской республике Ичкерия. Применяли химическое оружие, бактериологическое оружие, шариковое, подшипное, игольчатое, ну и так далее, и так далее. В Сирии то же самое. И во всем мире применяли и будут применять. Еще один очень важный момент. Есть такой депутат Федоров, да, Евгений Федоров. Он рассказывал, для того, чтобы изменить ситуацию, нужно минимум убить 100 миллионов человек, чтобы ситуация повернулась. Вот, ну, приблизительно цитаты его слов. Он рассказывал, что нужно около 100 миллионов людей убить. Это как после Второй мировой войны прийти вот к соглашению, чтобы ситуация изменилась. Так вот, от этого коронавируса уже погибло более 26, по-моему, тысяч людей. Около 500 тысяч, чуть более 500 тысяч уже заражены. 130 тысяч с чем-то выздоровели, но еще около 400 тысяч находятся в этом состоянии.
проблемы со здоровьем будут у всех. Кто переживет, ну не у всех, конечно, у многих будут проблемы со здоровьем. Ну и так далее, и так далее. Против мира совершена бактериологическая атака. Ответит мир на это? Ну, это миру решать. Нам, чеченцам, как говорится, уже ничего не страшно. Мы уже все видели, все пережили. Мы потеряли треть своего народа. Мы пережили страшный геноцид при попустительстве всего мира. И этот мир даже сейчас не понимает нас. Они говорят, ну вы что, ну все же нормально уже. Живите себе, наслаждайтесь. Ну, посмотрим. Посмотрим, как мир будет реагировать. Сдастся, а сейчас Путин будет настаивать, будет, чем больше это будет происходить, чем больше будет людей гибнуть, процесс гибели взрослых со слабым иммунитетом людей, он только начался. Гибнут и молодые. В Германии недавно умер 45-летний мужчина. Моложе люди переживают, и кто-то лишается легких. Кто становятся инвалидами. Это очень тяжелая болезнь, которую очень трудно будет многим из нас пережить. И погибнет, если исходить из того, что происходит в мире, погибнет минимум сотни миллионов людей. Да, они будут умирать от других, возможно, болезней, которые обостряются, но они тоже погибнут. Опять же, возвращаясь в Россию, более миллиона человек ВИЧ-инфицированных в России. Это люди со слабым иммунитетом. Эти люди тоже будут погибать. Старики, пенсионеры, хорошая пенсионная реформа, которую Путин уводит, тоже погибнут. И эти все деньги останутся для Путина. И у Путина будет возможность дальше вести свои агрессивные войны и держать свой этот режим, это триллионы долларов, держать свой режим на плаву, потому что избавиться от такого большого количества пенсионеров. Поэтому ситуация, конечно же, очень критическая. И Путин сделал ответный удар. Он не может позволить себе получать пинка от Турции, получать пинка от Украины и так далее. И тут, чтобы он не предпринял ответный... Нет, это абсолютнейшее зло. И это зло нужно будет остановить. Как его остановит и кто его остановит, это уже... Мне неведомо, но рано или поздно и американцам, а только американцы смогут это сделать, объединить вокруг себя народы, другие страны и послать в конце концов дроны и разнести к чертовой бабушке и Лубянку и Кремль. Самое большое террористическое логово в мире. Но посмотрим. Так. Так, Вильпес Инкульта. Я ему как-то раз вопрос задал о военных преступлениях Российской Федерации. Он согласился ответить на этот вопрос только в привате, то есть на его семинаре. За бабло. Это ты, наверное, говоришь, Вильпес, про вот этого Соловья, да? Понятно. Так, я перемотал. Так, Аслан, асадиты, офицеры погибли. Так, не читал. Как найти? Эти эксперты, подонки, они считают наших лидеров типа обсуждения их это заразно и сами общаются с реально заразной ФСБшниками. Каждый второй, который мы видели в эфире, это и есть зараза. Так. Монти Уайт, надо объединить все передовые спецслужбы мира, пустить на эту террористическую раковую опухоль, будь то Моссад или ЦРУ. Мир должен покончить с этим. И если мир не покончит с этим, то эти мерзавцы и подонки покончат с миром. Это все просто. Теперь уже дело, это уже давно мы об этом призываем. Почему-то считают, что мы тут пытаемся
их как бы использовать для наших каких-то дел. Нет, абсолютно. Во-первых, есть международное право, которое все признают и подписывали, и его нужно соблюдать. А во-вторых, есть преступники, которые уничтожат, Германию уничтожат, Соединенные Штаты уничтожат, Европейскую страну. Вот по одному будут вот так выпускать вирусы и будут уничтожать. И какие проблемы? Экономика вся встанет. Все рухнет просто-напросто, все просто пойдет тартарары. И русские сделают себе прививку от коронавируса и будут себя чувствовать отлично. Но пока, может быть, сейчас еще Путин не будет выпускать этот коронавирус, но потом выпустят. И та, что запоздалая реакция путинская, то, что они не реагировали на то, что в Европе произошло, в Китае произошло, да, в Италии уже, Германия уже била во все колокола, Америка тоже заявляла. А Путин говорит, нет, это ерунда, нас это не касается. Это было сделано для того, чтобы как можно от себя больше отвлечь внимание. Чтобы показать, что, и заодно побольше, чтобы в России заразилось людей, и сказать, мы не знали, мы не верим это, чтобы на них не подумали. И почему это началось в Италии, допустим, да, и одновременно в Америке так сильно. Да, с одной стороны, туристический город, да, туристическая страна, но с другой стороны, он как бы друг. Италия друг России, там все такое, и никто не подумает, что против друга. Нет, у Путина и ФСБ друзей нет. У них есть либо агенты, либо враги. Все, других категорий у них не существует. Но ничего, весь мир, я думаю, инстинкт самосохранения у людей в мире есть, и пускай люди защищаются. Adu devleti aslında o tibekten подшипник şeyler. Да, дерез соль, да, догдик дуэна. Да, Шарикова, подшипникова, олары стамину целер, эйлереси. Дух свободы, нам не страшен этот вирус. Пережили еще страшный вирус по имени геноцид. Да, нам абсолютно это не страшно. Я с удовольствием пойду волонтером здесь, в Германии, пока нет необходимости. Я уже сообщил, что я готов стать волонтером и готов помогать полностью бороться с этой чумой. Будем помогать людям, пока сможем, пока сами не свалимся, будем помогать. Так, Елена Орлова. Сегодня уже военнослужащие заболели на нашем авианосце. Так, дух свободы. Я не понимаю мировых лидеров, почему они вообще говорят с террористами, путинистами. Почему они не знают их, как мы, чеченцы. Теперь узнают. Теперь, я думаю, уже пора узнать. Так. Да, Елена, я в курсе, что присутствовали на больной Лещенко, сейчас в реанимации, Николаев на день рождения, сестра Крутого там была, Песков и так далее. Да. Мы посмотрим, да, все, что мы сейчас говорим, это косвенные факты, которые приводят к тому, нас следы ведут в Кремль. И мы понимаем, что русские уши торчат из-за этим коронавируса, что у этого коронавируса есть русские уши. Но мы посмотрим, умрет ли Патрушев, умрет ли Путин, заболеют ли, перенесут, хотя может сделать вид, что они заболели, но они все что угодно сделают. Если умрут кто-то из этих, Патрушев, Иванов, Путин, вот эти люди, они 100%, если есть антивирус, то это вакцина, то они, конечно же, применят ее к себе. А люди не молодые, прямо скажем, посмотрим, что с ними будет.
Посмотрим. Так, Байсангур чеченский, кушайте жигална с чесноком, все будет добре. Да, и Байсангур, нам некоторые рассказывают, что там чеснок, имбирь, там это все пожуй и все нормально будет. Все люди в мире собрались, все думают, как побороть коронавирус, и тут получается, что имбирь, чеснок они не додумались. Нелогично. Эль-Мадос, пока Аллах с нами, вирус нам не навредит. Если на то пожелает Аллах, свят он и велик. Если на то пожелает Аллах, то Россия, вот сейчас Путин и вся банда ФСБ будет уничтожен. Но пока он этого не желает. Потому что все идет по запланированному его сценарию. А навредит, да, все в руках Всевышнего, конечно. Так, Reality French English. Ассаламу алейкум. Как объяснить операцию НАТО в ЕС? Алейкум салам, Reality French English. Ну, объяснить это можно только тем, что перебрасываются войска, значит, понимают. Елена Орлова, ну те, кто более 21 раза летал уже во время эпидемии на самолетах Сечина, жены Медведя и другие, вроде вирус обошел. Может они уже привиты? Мне тоже так кажется, я тоже читал эту новость, что вот эти Медведи, жены Сечины там и другие летали много раз в Европу. И я тоже считаю, что да, вероятно, уже привиты, раз не боятся, их пускают, самое главное. Десерт Крит. Аслан, можешь рассказать про Хамзата Гилаева? Ну, к сожалению, сейчас я не готов рассказывать, надо подготовиться. Джимбо. Путин, Патрушев, Иванов, Бортников, главные главари Мордора. КГБшные садисты, убийцы чеченского народа. Так и есть. Так, поэтому на всех каналах России говорят, что вируса нет, это фейк. И этот вирус, если есть, это из базы Америки выпустят. Да, сперва они начали говорить, что это выпустили американцы. Потом начали говорить, что это евреи сделали. Я думаю, сейчас дойдет до того, что будут говорить, чеченцы это сделали. На Закаева сейчас скажут. Мистер Муслим говорит, у тебя походу какая-то мания путинофобии. Ты действительно думаешь, что этот коллег такой умный и смелый? Почему люди, которые ставят себе ники Муслим, там, Ибан, Шишани, там и так далее, почему такие глупые вопросы вы задаете? Фобия это если бы я боялся бы. Я не боюсь ни Путина, ни кого-либо. Я же мусульманин. Я не боюсь смерти, а значит я не боюсь Путина. Умный, ну, я думаю, президент страны, и даже если он был бы тупой, у него была бы возможность набрать себе умных людей. Смелый, я никогда не говорил, что он смелый. Я, наоборот, всегда подчеркиваю, что он трус. Почему вот вы дискредитируете мусульман вот своими этими никами? Не понимаю.
Так, Ика Азери хранила Всевышний. Спасибо. Взаимно, Ика Азери. Так. Дух свободы. Что-то СМИ перестали вещать о мусульманских террористах. Куда они делись? Или они из-за уважения к этим странам и из-за этого не действуют? Да, сейчас просто вся сила вот этих террористов мусульманских перемещена сейчас на другое направление. Сейчас Путин применяет другие методы, Россия применяет другие методы. Поэтому сейчас исламский терроризм отошел на задний план. И делаем выводы, где эти исламские террористы, откуда они исходят. Одно ИГИЛ чего стоит, как они только не дискредитировали. Вот просто на 100 лет дискредитации они занялись. Просто мусульмане не могли так дело вести. Вот просто подставлять мусульманство перед всем миром вот так нагло. Так, пойдемте дальше. Аслан, если в Чечне возникнет гуманитарная катастрофа с продуктами питания, КРА будет распределять те ограниченные товары между своими подкормищами, а народ будет голодать. Абсолютно с тобой согласен. Это что чеченцы именно поэтому знают, что происходит. У чеченцев много друзей, родственников в Европе. И чеченцы абсолютно 100% знают, что русским телевизору, кадыровскому телевизору, который это тоже русский, ни в коем случае нельзя доверять. Абсолютно нельзя доверять. И чеченцы полностью рассчитывают на свои силы. И знают, что кроме их самих и нам никто не поможет. И вот такая ситуация. Если начнутся проблемы, то чеченцы останутся сами с собой. Один на один со своими проблемами. Так. Поехали дальше. Арзи Ингуши. Подлый трус точнее. Так, ты о ком? Ясер чеченец. Аслан, завтра я тоже буду колхозник Шишани. Да. Ганс Шрёдер. Мадуру взяли за хвост. А Мирей так возьмут и Путку за одно место. Да, я уже ждем, не дождемся. Уже тут и применяются все, что возможно. Я не понимаю. Почему до сих пор вопрос не решается? Вот у меня вопрос к американцам, к президенту Дональду Трампу, который, да, конечно, Дональду это точно не нужно, но если не решить вопрос, то вопрос решится с Америкой. И не только с Америкой, со всем миром решится. Зло станет абсолютным и бесконтрольным. Нужно этот вопрос как-то решать. И у вас есть все, политическая воля требуется. Все средства, все возможности для этого имеются. Россия должна быть полностью поставлена на место. Руководство России признано террористами и выведено вообще за рамки правового восприятия. Это террористическая организация. Россия должна быть распущена, тюрьма народов. Преступники должны быть названы. Мы уже в Гааге лежат документы. Вы можете огромное количество при желании, американцы, вот я к вам обращаюсь, вы при желании можете просто одним щелчком пальцем запустить этот механизм и сделать так, чтобы этот вопрос был решен. Со своей стороны мы готовы делать просто все необходимое для этого. Я просто удивляюсь, как можно вот доводить. Вы не имеете дела с людьми, вы не имеете, просто поймите, это не джентльмены, не то, что не джентльмены. Джентльмен это вообще, где ФСБ, Путин и джентльмен это между небом и землей. Вообще это две противоположности. Это вообще не люди. Это их нельзя никак обозначить. Они делают все. Детей убивают. Все они делают. Что в голове возможно за всю историю вот это жестокое человечество
совершала на земле, вот это все делает Россия и Путин, и ФСБ. Как это не понять? Я понимаю, что вы понимаете, наверное, но как-то же нужно что-то делать. Не отстанут они от вас, они от мира не отстанут. У них триллионы, у них миллиарды, и они считают, что они хозяева на этой земле. Они хотят поставить Америку на колени, они хотят Америку поставить раком. Это слова Путина, который через уста Кадырова обратился. И если он так говорит, значит он так хочет действовать. Так, Эльмадос, Аслан, салам алейкум. Что стало причиной первой войны в Чечне и второй тоже? Мне всегда было интересно и всегда получал разные ответы. Это очень большая, длинная тема, Эльмадос. Алейкум салам. Первой причиной, вообще это было причиной первой войны, конечно, это не одна причина, их много, но основной причиной первой войны была приватизация. На мой взгляд, приватизация, которая развернулась в начале 90-х на территории постсовка. В 93-м была принята Конституция Российской Федерации, на 1,5 года позже нашей Чеченской Конституции. И нужно было отвлечь внимание быдла от проблем, от перераспределения собственности, советской собственности, которую наши отцы, деды на протяжении 70 лет, 75 лет набрали, накопили. И это была первая причина, по которой началась вот эта война. Русские больны фашизмом, великодержавным русским шовинизмом. Дудаев это называл русизмом. И Путин, зная Путин, ФСБ, да, тогда был Ельцин, но он полностью контролировался ФСБшниками, ну, может, не полностью, ну, контролировал все это дело ФСБ, КГБ, тогда это было ФСК. Им нужно было отвлечь вот этот, Дудаев называл это русизм, вот этих русистов, русских фашистов, им нужно было отвлечь от грабежа России, РСФСР, тогда еще то, что накоплено. И они все разворовали, отвлекли народ, это быдло послали нас убивать. И вот была первая основная причина. Ну, вторая война, это было уже закрепление власти, надо было захватить власть. И другого выбора не было, как снова начать войну. Это надо было КГБшника, открытого, действующего КГБшника вернуть во власть, сделать президентом. И пришлось взорвать свои 4 дома и снова на нас напасть. И опять русские фашисты аплодировали стоя, когда убивали нас, наших женщин и детей. Именно поэтому я каждый раз подчеркиваю, что это русские фашисты. Россия фашистская страна. Русские больны фашизмом. И пока не будет Нюрнберг над Россией, над русским народом, над руководством русского, как когда-то был над немецким народом и над немецким руководством, и это не будет осуждено, это не прекратится никогда. К большому сожалению, будет огромное количество еще убийств и смертей. И мы должны как-то это прекратить. Ну вот, в принципе, если коротко, то так. Так, господа. Так. Монтевать, Аслам, в Идлибе какая-то группировка ИГИЛ 2.0 заявила о том, что будет проводить операции против турок. Кремль уже совсем не боится спалиться. Освети об этом источник антитеррор ЧРИ.
Да, я этот слышал. Да, есть такой русский один пропагандон, который сейчас находится в Сирии, забыл его сейчас фамилию. Он рассказывал, что этнические чеченцы совершили нападение на турецкий конвой и так далее. Но, возможно, там были чеченцы, возможно, там были другие террористы, которые русскими управляют. И что можно сказать? Открыто теперь, ну не открыто, в том-то и дело, открыто они никогда не сделают, потому что трусы самые последние, они будут проводить вот нападения на вот турецкие войска и говорить, ну это не мы, ну это же не мы, потому что турки их покрошили просто, как куропаток, и дальше будут крошить. Ну, в принципе, вот такая вот, я вот до конца не владею ситуацией, но могу только это сказать по этому поводу. Елена Орлова, верно, этих красноперых тварей надо было уничтожить, судить сразу же после уничтожения Адольфа. Да, ну вот видите, вместе победили нацистов, и, ну, фашисты победили нацистов, русисты победили, ну, в том числе русисты. Короче, ужас, ужас. Дух свободы. Аслан, правильно говоришь, российская власть не люди, с ними нельзя договариваться, как с людьми. Их нужно немедленно поставить на место в Гаагу, пока не поздно. Да, именно так. Именно так, Дух свободы. Ика Азери, Путин хочет вернуть СССР, поэтому все народы должны вернуть свои исконные земли и отделиться от России. Да, это самое верное решение. Да, Поддубный, точно. По-моему, Елена, это Поддубный, так его зовут, этого пропагандиста. Да, он уже закинул эту удочку, я видел несколько дней назад это видео, он говорит, вот там на турков напали, и вот тут появились какие-то вот эти мерзавцы, это ГРУшники, без сомнения, там вообще, у меня вообще это не вызывает ни капли сомнения, и сейчас на турков будут нападать, и потом будут объяснять, что эти турки, они кафиры, муртады, они убивают там бедных мусульман, и вот больше никого нет, кроме вот турков, которых надо вот будет убить. Ни Асад, ни русские, других никого не было, вот появляется это. Но это уже до того всем уже осточертело, все об этом уже понимают, и все равно продолжается. И что мне самое обидно в этой ситуации, что чеченцы на это некоторые ведутся. Так. Адам Грузинский. В Ливию вчера чисто ЧВКшников покрошили. Да, это хорошая новость. Уничтожили турки, и ливийская армия уничтожила вот этих русских террористов. Эльмар, Аслан, что ты думаешь о митингах в Москве, где демонстрирует коммунизм? Это вот именно это на руку сейчас идет. Сейчас появились коммунисты, такие неизвестные лица, которые начали рассказывать, что какой плохой преступный путинский режим, как они себя плохо ведут, ля-ля-ля, тополяк и так далее, и так далее. И выходит то, что все сейчас будут в совок возвращаться. Ты смотри, какие хорошие коммунисты. Коммунизм это зло абсолютнейшее. Да, идеология, все это красиво, это можно, ну, как в раю. Они рассказывали только на людской лад, на земной лад, они рассказывали то, что будет в раю. Переписали из Корана, из Библии, из Торы, что им необходимо, там, слепили себе этот Карл Маркс и решили испытать на русских. Вот задействовали. Поэтому
коммунизм это зло, которое должно быть искоренено в этом мире. Елена Орлова, вы знаете, что усилиями именно Сталина был приведен во власть Гитлер, так что если бы не Сталин, то Второй мировой бы войны не было. Да, то же самое сейчас, знаете, то же самое, я абсолютно убежден, подготовлено в Германии с вот этим АДГ. Сейчас произойдет вот массовая гибель людей, вот она уже неизбежна, потому что вакцины нет, люди уже больны, и многие будут погибать, многие. И в это время возникнет ситуация, когда будут пропихивать вот эти разные АДГ, вот этих фашистские вот эти организации. И потом произойдет ситуация, когда к власти могут прийти и здесь те же нацисты, те же преступники и убийцы. Ведь Вторая мировая война и Гитлер приходил к власти после Первой мировой войны, после вот этих трудностей. Это может занять 5 лет, это может занять 10 лет, но в конце концов к этому придет. И то же самое они сейчас готовят. Они ничего изобрести нового не могут. Все делают по проверенным лекалам. Как тебе такое мнение? Нужно разрушить все и на руинах построить новый мир. Сейф Галай. Я не приверженец коммунистической, большевистской идеологии разрушить и построить новое. Я приверженец того, чтобы тюрьма народа перестала существовать. Просто твой вопрос очень так обширно задан. Что разрушить? Россию. Россия не существует, это тюрьма, это не государство, там симулятор, судебная система, правоохранительная система, там это симуляция, это не по-настоящему, это бандитская организация, российское государство, оно незаконно по факту, президент незаконен. Я не понимаю вопроса полностью, но вот мой вывод такой. И кто хочет из России может уйти, кто хочет оставаться в этой тюрьме народов, пожалуйста. Мы независимое государство, мы должны выйти немедленно просто из нашей территории должны выйти вот эти мерзавцы оккупационные и их пособники. И все, и до свидания. Больше я ничего не могу сказать по этому поводу. Салам Маршал. Iron Man, Салам Маршал, Ду Аслан, Дейлер, Салам Маршал. Русские на самом деле понимают язык силы. В очередной раз в этом убедился. Абсолютно 100%. Я об этом давно говорю. Мила Йович, Сталина до сих пор возвышают идиоты. Ну, это потомки тех, кто расстреливал этих людей, казнил, расстреливал, устраивал массовые репрессии. Это потомки, ну и подонки тоже. Так, Елена Орлова, верно, в Ливии Эрдоган покрошил шакалов Плешивого. Да? Севгала Аса, какое знамя у нас войнаха и вообще понятие войнахи, как тебе? У нас нет знамени, у ингушей есть свой флаг, у нас есть свой флаг. Понятие войнахи это искусственно придуманы. Войнах это наши люди, это не обозначает национальность. Это обозначает, что наш человек, и все. Чеченцы, ингуши это один народ. Мы все чеченский народ был. К нам пришли из разных соседних и не соседних территорий, и среди нас находятся и казаки среди нас есть, и другие национальности. Но это долгая история, отдельная история. Так, Сейв Галай, как твои отношения с Закаевым, брат? В смысле, как? Нормальные у меня отношения с Закаевым?
Добро пожаловать в чат. Вот это всем, кто тут пишет. И тебя это касается, Адам Грузинский. Ты в Панкиси, у тебя убили, ты пишешь здесь. Отца, дядю дал декал бойлиш, дал газу бойлиш. Но тебя вычислить никаких проблем. Все, у кого погибли, да, родственники. Вы знаете, я был вот в секретных архивах в Мосгорсуде, и там по одному уголовному делу. И там все наши партизаны, которые там есть, там перечисляются справки на каждого партизана, который фигурирует в уголовном деле. Но это были первые лица, например, Дока Умарова, да, я в том числе видел. Родственники жены, братья жены, там, ну, все перечисляется, поэтому вычислить будет вообще не проблема. Так что вот такие вот дела. Так. Я вот хотел сказать, что не скрывайте свои данные, да, соблюдайте конфиденциальность своих данных. Не говорите, что с Катаямы вы, с Заводского вы, откуда вы, не говорите. Ганч Асан, ты не думаешь, что Путка агент Америки, поэтому его не трогают? У меня возникали такие мысли когда-то, но я так не думаю. Я так не думаю. Елена Орло, думаю, не просто так заражено более всего было именно Италия. Чуть позже предложить помощь через вирусологов, свободно разгуливая рядом с военнослужащими НАТО и так далее. Есть над чем поразмышлять. Да? Да. Музык, пауз, джаз. Аслан, я-то прикалывался, чисто удалываться. Я вообще не в России живу. Ну все тогда, молодец. А никто не думал, что могли привезти в 14 самолетах. Так. Советская Россия выиграла Вторую мировую войну благодаря другим республикам и национальностям других народов. Сами бы они выиграли бы эту войну с Гитлером, а также благодаря бакинской нефти. Да, весь Советский Союз воевал, плюс вся Европа воевала, Америка присоединилась, помогала. Конечно, это они нам сказки расскажут, что это они выиграли. Ясер, чеченец, тоже не в России живет. Отлично. Так, господа, я думаю, на это можно закончить наш эфир. Я, в принципе, вам рассказал, что хотел. А по поводу коронавируса я буду вас держать в курсе. Я собираюсь стать волонтером, если меня самого сейчас не свалит этот вирус. Но до тех пор, пока не свалит, буду вас, даже если свалит, лежа вам буду рассказывать все симптомы. Постараюсь, не лежа, конечно, из-за уважения к вам, но как получится. Я буду вас держать в курсе. Все факты, что Россия связана с этим, я тоже вам буду сообщать. Я на этом заканчиваю свой эфир. Спасибо за внимание. Дел рейс хуршун, дал алш дуэл, дал мокши мяшили дуэль шушайдыша. Желаю вам всем здоровья, берегите себя, и все будет отлично. Да, мула. Всего хорошего, спокойной ночи. Ассаламу алейкум.